Девітаю всіх телеглядачів та прихильників спорту. Декілька днів тому у Палаці спорту Миколаївського обласного управління з фізичної культури та спорту Міністерства освіти України відбувся чемпіонат України з Греко-Римської боротьби серед спортсменів до 23 років. Саме про ці змагання, а також про розвиток греко-римської боротьби і не тільки ми поговоримо з нашим гостем, директором. МОК КДС США номер один заслуженным тренером Украины Костянтином Васильевым. Витаю вас, Костянтина. Витаю вас, Сергей. Витаю, уважаемые зрители. Вот же чемпионат Украины, который еще не отбылся. Что вы скажете про эти соревнования? Как виступили э, выступили наши миколаевские спортсмены? Чи задоволены вы их результатами? 14 февраля прошел чемпионат Украины в городе Николаеве в дворце спорта вот, где было присутствующе 120 участников. Вот, с Николаева участвовали 20 человек. Чи задоволены мы нашим выступом? Задоволены. Значит, наша команда заняла первое место. Вот, одно первое место, одно третье место и три вторых места. Вот, набрала 44 очка, второе место заняла команда Днепропетровская, третье место заняла команда Киева, четвертое Запорожье. П'яте Одеська область і шестоє Київська область. Ну, по виступленню наших ребят, зайнятому місцю ми можемо визначити, що доволі хлопців. Скільки мені відомо, такий чемпіонат проводився вперше в Україні, адже вперше в історії буде проводитися чемпіонат Європи. Тобто був відбір на чемпіонат Європи. Це... От ми зараз бачимо відеокадри саме з цих змагань. Парад Открытия и спортсмены из разных регионов Украины. Найкращие атлеты нашей Украины, звичайно. Миколаевские спортсмены. Понад 20 спортсменов из Миколаева? Да, 20 человек участвовали от Миколаевской области. Вот. Естественно, этот чемпионат проводится первый раз. Вот. Он носит характер отбора на чемпионат Европы, который будет проходить в Польше. Як ви отримали право на проведення цих змагань? Це ж дуже серйозні ну, о, змагання. Отже, треба було виграти якийсь конкурс. Ніколаївська ну, школа боротьба, вважається однією з лучших школ на Україні. І звісно, дають таку можливість в таких областях, як Ніколаївська, Донецька, от, Київська область, Київ, Запорожська область, проводити такі соревновання такого рівня. Ось ми бачимо фрагменти двобоїв найкращих атлетів країни. Ми з Вадимом Кучмієм, з оператором, ми знімали ці змагання. Отже, ми бачили ці двобої. Дуже було приємно побачити, що наші миколаївські спортсмени дійсно є лідерами. У, у, у в этой категории. И сейчас мы увидим фрагмент выступу нашего чемпиона Виталия Кучеренко, 75 кг, который выбрал перше місце. И интервью Виталия Кучеренко, ваш комментарий. Виталий Кучеренко, 93 -го года, студент Политехнического института, занимается греко-римской борьбой 8 лет. Начал заниматься под руководством Щекина Александра, который работает в Октябрьском, потом перешел сюда в трудовые резервы. Сейчас дворец спорта Министерства освиты и науки Украины это самое вместе с где тренируется в данный момент под руководством тренера Новохадько, ну, вот Виталия Пытается выполнять двухбальный накат, не получается. Секундантом нашего спортсмена е. Да, да. Мастер спорта международного класса Сергей Белобаба. Да, да. И, и мастер спорта международного класса Николай Михаил. Это секундировали его. Он борется с парнем Днепропетровская Кировоград, который дает перезачет Олеников, вот это один из лидеров на Украине парень. Вот, ну вот, как, вот красивый бросок скидывания провел на два балла и накатил на два балла. То есть перемога. Это финальная золотая встреча. Золотая награда, финальная встреча, золотая медаль. И сейчас мы убачим интервью. Перед этим он выиграл очень... Э... еще с, э, с интервью не выходит у нас э, ничего страшного, э, э, мы скоро, знаем что еще один... Скоро чемпионат Европы до 23 лет, и у меня в планах было поехать на Европу. Как и... шел, когда победил? Сколько схваток провел? Ну, победил 4 схватки за соревнования. Были тренировки, получается, каждый день по две тренировки. Самую сложную схватку, помнишь? Ну, финал, конечно, и первый. В будущем тебя ожидает чемпионат Европы. Первый, исторический чемпионат Европы, с спортсменов 23 лет. Да. Каковы планы там? Ну, конечно, хочется выиграть, как и всем. Будешь изучать своих соперников главное? Да, конечно, буду. Ты уже знаешь их примерно? Может россияне, там, может, другие страны. Не знаю, я первый раз буду ехать. Ще бачили ми інтерв'ю чемпіона України серед атлетів до 23 років. А зараз ми маємо можливість побачити виступ бронзового призера цих же змагань Олександра Кудріна. Вагова категорія 98 вісім кілограмів. Олександр Кудрін, 92-го року народження, Мастер спорту України. Неоднократный призер чемпионата э, Украины по молодежи, по кадетам. Вот. Тренера его в данный первый тренер Салеев Николай Леонтьевич. И второй тренер сейчас Новохайко Владимир Данилович. Вот Саша сверху. Пытается делать. Да, он красного мутрика. Вот пытается делать и он ее выполняет на 2 балла, еще 2 балла. Берет его соперник также, мастер спорта, с... Запорожская область. Вот Саша набрал 6 баллов, ведет сватку 6-0. И вот за третье место. Это борьба за третье место. Дуже приятно было еще. Наш хлопесть так легко. Выдалась схватка, за третье место. Ну, как бы очень сложно. Соперник хоть и молодой, но тяжелее меня на килограмм 8, наверное. Потому что я борюсь в категории 98 килограмм, но у меня веса, ну, вес мой 90. То есть соперники все хорошие, тяжелые, поэтому все соревнования пошли очень тяжело как шел к бронзовой медали? Вспомни, пожалуйста. Ну, у нас была подготовка очень серьезная в течение трех недель. Две недели, то есть нас нагружали режимы, питание, все остальное. Последнюю неделю больше отдыхали, такое. подводились уже к соревнованиям. То есть, ну, я удовлетворен подготовкой нашей. Хотелось, конечно, завоевать золото, но ну, чуть-чуть не хватило сил. Я не, не очень расстроен. У нас буквально через два месяца будет чемпионат Украины по взрослым. Уже туда буду подготавливаться. Но ну, не сложилось, не сложилось. Буду больше работать. А зараз мы узнаем, как оценил выступ украинских атлетов главный тренер сборной Украины среди атлетов до 23 лет Артур Дзигасов. Что вы скажете вообще о нашем чемпионе? Есть ли у него шанс попасть на чемпионат Европы? Он уже попал. Я вас могу порадовать, что он уже попал. Он уже завоевал себе место. Поэтому, единственное, ему правильно готовиться. И дай бог, чтобы не было никаких травм, а так он уже и надо трудиться. Он порадовал, конечно, в той схватке с Александром Кухтой, проигрывая 6-0, собрался силами, сделал бросок и положил. Кухта на сегодняшний день один из лидеров уже в этой категории, взрослой категории, и поэтому было удивительно, что он его выиграл. Где-то для меня это было Приятное удивление, что появился молодой спортсмен, который претендует и проявил себя достойно. Эта школа, она уже стольких воспитала. Я сам здесь много чемпионатов выигрывал, еще будучи спортсменом, и боролся здесь. И очень теплые, приятные отношения здесь, и борцовские отношения, человеческие. И всегда мы с радостью сюда едем. Конечно, есть какие-то бесшероховатости, не бывает. Там где-то ремонт надо сделать, где-то света добавить, где-то теплоты какой-то. Но все равно он дышит этот зал, он дышит борьбой. И отсюда выходят каждый год какие-то чемпионы, там, призеры Европы. Хочу поблагодарить прежде всего вашу федерацию, Николаевскую Федерацию борьбы в лице Анатолия Степановича Романюка, которые откликнулись в этот тяжелый и трудный момент для всей нашей страны. И они откликнулись на наш как бы предложение, они не отказались, и по борцовке нас поняли, и, и слава богу, мы провели этот чемпионат. Костянтина, еще до даты вам до слов главного тренера сборной Украины, ну, он все сказал практически. <связательно> вот. Просто Взагал, вы ее результатом. Задовольнил <связательно> <З -заволенную, связательно> еще, как выступили Миколаевский хлопцы? Ну, конечно, довольны, что ребята наши показали себя с лучшей стороны. Хочу повториться, одно первое, одно третье и три пятых. Это дало право занять команде первое место, набрать 44 очка. Вот. Ну, второе место 38 очков, там третье место 37 очков. Ну вот, э, разрывы небольшие, но все-таки приятно. Мы, конечно, витаем вас с этим успехом, с, с команды командой на чемпионате Украины. И желаем Успеху Виталию Кучеренко на чемпионате Европы майбутнему. Да, хочется поздравить также пользуясь возможностью тренировок, которые готовили команды, команду это к этим соревнованиям и, естественно, ребят, которые выступили, показались с лучшей стороны. Это Кучеренко, это Кудрин, это Закамалдин, это Пикус. Вот это ребята, те, которые заняли пятое места и первые третье. И Костянтин, які какие еще знаки змагання отберутся в этом году, в которых участь наши миколаївські спортсмены в разных вікових категориях? И кто из наших спортсменов також є претендентом на участь в складе сборных команд Украины на на Европейский та світовий чемпионат? Ну, год только начался. Я так думаю, только прошел первый чемпионат до 23 лет. Следующий чемпионат будет среди юниоров 95-97 год также будет в городе Николаеве. Это 13-15 марта, где ведется отбор к чемпионату Европы. Также будет чемпионат Украины по взрослым. По взрослым это апрель месяц. Это планировался Киев. Сейчас вроде как в Харьков перенесли. Вот. Также планируется чемпионат Украины среди кадетов. Ну, есть претенденты в каждых весовых, то есть в каждом возрасте. Это среди кадетов это, рассчитываем на Коноваленко Максима, э, Курочкина Игоря. Э, по молодежи э, рассчитываем на Мартынюка э, и это самое Абатурова, Бедерханова, э, Артура. Э, по э, Молодежи это на Кучеренко и это самое Жабского. На взрослых это Васильев, Савченко, Пысар. Ну, в каждой из этих самых возрастом вот, вековых вековых категории категориях есть свои лидеры, которые претендуют на поездки на Европу, на мир. Так что будем смотреть согласно выступление их на соревнования. Назвичайне будемо бажати їм перемог. Костянтин, як відомо, наступний 2016 рік є роком Олімпійських ігор, які відбудуться в Ріо жанейро в Бразилії. Чи планують наші греко-римляни... Ми знаємо взагалі, що ліцензії виборюються, перш за все, у цьому році, 2015. му Які справи тут у саме у Греко римлян наших Миколаївських? Коли будуть ліцензії виборюються, хто, на ваш погляд, можно претендовать на участь у цих знаковых смаганий. Ну, естественно, уже пошла подготовка к олимпийскому году. Значит, Олимпиада в 2016 году будет. Естественно, то, что взрослые ребята уже готовятся. Значит, они участвуют в международных турнирах, где знакомятся со своими соперниками. Это гранд при турнир, это ближайший турнир, это Будапешт. Вот где будет выезжать Пыслар 59 килограмм, вернее 66 килограмм, и Василий Владимирович 98 килограмм. Это два. Вот Сапченко выезжал в Иран. Вот там тоже э, международный турнир, где проверялась сборная команда Украины. И сборная команда Украины там неплохо выступила. Три первых, там два вторых и пятые места. Ну, вот, э, для есть претенденты по взрослым, которые будут до самое, Ну, сборная есть сборная. Каждое соревнование говорит о спортсмены. Если они, естественно, будут нормально выступать. Это лидеры наши, это Савченко, Пыслар и Васильев Владимир, то естественно они будут и претендентами на Олимпиаду. Естественно, они сейчас находятся в сборной команде Украины. Я Мы знаю, сейчас были... проходит сбор, сбор в да, Там э, ваш сын Володя и Пислар, так? Пислар и Савченко. Дву, дву... А, и Трое да, Миколаевских. Четыре человека. Наверное, четыре. Да, вызвано было шесть человек. Вот, ну, так как не было средств, там Кучеренко не поехал, не поехал Жабский. Нет, Жабского командировали там за свои деньги, там тренер нашел. Ну, Кучеренко еще и на выиграл Украины. Да, боролся здесь, у него будет где-то с 10 числа сбор. Вот, в конце так что... А ребята сейчас находятся на сборах до 28 числа, вот, где проходит сбор, сборная команда Украины до подготовки международных турниров. Самая сборная, сборная. Да, где подготовку проводят международным турниром Гран-при. Эти турниры считаются одни из сильнейших вообще э, в рекоримской борьбе в филах. То есть надея на то, что Миколаевский атлет сумеет выбрать лицензию на Олимпийские игры Да, у всех и у спортсменов есть желание, и у тренеров есть желание, и администрации есть желание. Ну, спорт есть спорт, будем надеяться на лучшее. Бажано, чтобы кто-то из наших поехал на Олимпийские игры. Звичайно. Согласна, Константин, э, взагалі, э, МОК, кадр, США номер один, директором, таку, якої его есть, Вона культивирует не только греко-римскую борьбу, а и другие виды спорта. Расскажите, будь ласка, про вашу школу, кто занимается подготовкой юных спортсменов и какие наилучшие здобутки ваших хоккейников. Ну, у нас шесть видов спорта в нашей школе. МОК КДШ номер один. Это греко-римская борьба, бокс, тяжелая атлетика, гребля, футбол и кикбоксинг. Ну в каждом виде спорта есть свои лидеры. Как я уже называл, вот, э, по греко-римской борьбе лидеры у нас по кадетам <laughs> Коноваленко, Курочкин, вот, по э, молодежи это Мартынюк. Костянтин, <соединяем> а за греко-римской борьба все зрели, что мы про это говорили. Давайте про иначе виды спорта. А да, ну, вы директор не только греко-римской борьбы. В, в отделении бокса это э, Тистал де, э, Дмитрий, где э, в этом году занял третье место на чемпионате Украины. Серед, серед, серед кадетев да. Ну это как бы фундамент, ну, да, в этом основа. Виде да, основа. По кикбоксину это Пеньева Катерина, это э, выполнила в этом году э, мастера спорта Украины международного класса. Вот она э, выступала на чемпионате Европы и это выбор, это звание. Давайте Даже, трошечки, да, так... трошечки додамо, що е, кікбоксинг це, це, це від спорту, який, е, який має багато номінацій, багато розділів. Да, да. І саме дівчата займаються музичними формами. Аерокікбоксінг. Аерокікбоксинг музичні да, да, форми. Щоб не подумали, що це в ринзі вона там виграла у когось. <реш> Латка Екатерина на Європі зайняла третє місце. Так уж музычник. Да, на чемпионате мира среди юниоров это Белявская э, Марина заняла первое третье место. Демченко Тарас занял первое третье место. И э, Булгакова Олеся заняла третье место это, э, на чемпионате мира по юниору. Вот. Также в тяжелой атлетике э, есть перспективный мальчик, это Тюник Андрей, где в этом году занял третье место. Вот ну, естественно, в футбол у нас э, немножко, э, мы работаем с юношами, они только в области играют. Ну, могу тоже похвастаться то, что э, наша команда среди э, этих самых сирот э, на Украине заняла первое место, потому что у нас в пятом интернате есть филиал, и работает там э, два тренера, Пономаренко и... Этот самый... Игорь Пономаренко. Да, Игорь Пономаренко. Вот. И, и, и они в том году заняли 14 -го первое место, выезжали на чемпионат Европы. Вот. И также в тройке на чемпионате Европы. Когда проводится набор до вашей школы, как видатый... Детилю, до вашей школы. Набор. Треба связаться телефоном, или как? Чи, чи просто прийти до вас и спілкуватись уже тренерами? Ну просто знать, где здание находится. Это Звучай. проспект Героя Сталинграда 4, это дворец спорта, бывшие трудовые резервы. Мы а, да. как, бассейн, трудовые резервы. Да. обычно ребята и родители приходят сами. Вот, есть администратор, они записываются на список. Тренер находится в тот момент на работе с утра, когда набор идет. И... Там, до 8 часов. Дети приходят, записываются к нему. А возраст это с 10 лет. Ну, в других видах спорта там. У нас виды все с тяжелой атлетики 10, бокс 10, борьба с 10, э, ребля с 10. Ну, вот айраки там дети с 8-6 лет идут. Тоже вот. красивый Футбол тоже, футбол, футбол, тоже там с 9 лет. Костянтин, ну, а вы вот. забыли про плавание? Зараз, мабуть, ваш басейн єдиний, який в Миколаєві функціонує, ну, да. адже і водолей, і заря там немає води, там щось проблеми якісь. Тобто до вас навіть перейшли тренери, ну не те, що перейшли до вас працювати, взагалі там орендують у вас воду Це з горі, знаєш. Ну, Служиюся таким положенням, що басейни і... на заре закрыты, и в, это самое, в Октябрьском закрыто. Естественно, остался один бассейн, но тоже в таком положении, что фильтр один работает. Сейчас пытаемся отремонтировать второй фильтр. То мы делали санитарный день один день, сейчас санитарный день два дня, чтобы очистить воду. Наплыв людей очень много. Вот, те люди, которые ходили и в Октябрьском, и с космонавтом, сейчас они ходят все к нам, все училища. Вот, естественно, это училище физической культуры, НКИ, там, пединститут. Ну, и местные... Только -то ведь починку -то не мая у вас. Да, бассейн загружен, будем так сказать. Ну и тем более тренируются же дети там вот э, в такие дни, суббота, э, воскресенье, там с утра, то занятия проводят тренировки, это до США, это э, 61-го коммунара. Вот. Ну и остальные вот и сейчас инвалиды, два спорта к нам. И... Другі ДСШ та Зарі? Костянтине, да. такий осередок спорту дійсно, дуже багато дітей займається, дуже серйозні результати. Але я наскільки я знаю, деякий час назад навколо палацу спорту, на базі якої функціонує ваша спортивна школа, відбулися події, які могли вплинути на подальше існування цієї школи. Ну, більш докладно, звичайно, хотілося дізнатися від вас. Які там зараз проблеми, що відбувається? Ну что, что можно сказать. Дело Честно, то, что... что эфиры добегают до завершения, так что... Да, я что скажу... можно сказать. Да, несколько раз встречались, и несколько раз мы пытались выяснить вопрос, то, чтобы школу не убирали из Дворца спорта, так как хотели просто Дворец спорта передать на Черноморский университет. Вот, -то, ведомый, как Могилянка. Да, да. да. Ну, естественно, это будет, ну, для меня, вот я так думаю, что это будет большая ошибка, потому что сюда ходит вот, заниматься очень много молодежи, студентов, тех школ, допустим, 32-я школа, 51-я школа, 24-я, 16-я школа, с Новодессы здесь, с вот, Матвеевки, ну, 15 ну, все школы практически занимаются здесь плавнее, дети, которые желают заниматься заниматься тем более студенты пединститута НКИ ходят заниматься высшее училище юридической культуры вот спортивные школы вот это все разумеется да. я какие якое в тему плане ты что много ты очень добрый идет еще переписка я не знаю чем она закончится но естественно мы будем бороться, чтобы школа осталась и действительно дворец спорта по назначению был как дворцом спорта для спортсменов. У нас дворцов спорта практически нету в Николаевской области. Костянтин, вот на сегодняшний день, я какое становище? Что происходит сегодня, в этот день, в ожидании. В ожидании. Вот и все. Как примут решение, так и будет. Как а, влада реагирует на это? Чем может она поспорить, чтобы школа была сбережена? Ну, мы встречались и в облсполкоме, вот, вот, присутствие Янышевской, вот. Ну, ни о чем не договорились, практически, ну, чтобы мы находили компромиссы. Ну, как можно находить компромисс, если, допустим, расписание школы, есть расписание, да? И оно будет мешать проведению занятий, допустим, Студентам, а студенти будуть мешати школі. Ну, що це за робота? Буде? Це ж буде практично не робота а буде... Ну, що можна сказати? Хочеться побажати, щоб школа була збережена, щоб ви знайшли якийсь компроміс, як ви кажете, щоб як кажуть, все було добре, щоб діти виховувалися, щоб ми раділи успіхам спортсменів, ваших вихованців. Звичайно, хочеться, щоб і студентський спорт розвивався, але все ж таки якось треба знаходити якийсь компроміс, я як ще раз повторююсь, час нашого ефіру, який був присвячений в першу чергу греко-римській боротьбі, він ну не тільки добігає завершення. Я дякую вам, Костянтина, за участь у нашій програмі. Також дякую всім вам, шановні телеглядачі, за те, що нам. Доверяете, болеваем за Украину, за украинских спортсменов, за украинский спорт. И до новых встреч в спортивном эфире телеканала Миколаев.